добрый доктор Айболит, он под деревом сидит, приходи к нему лечиться, и корова, и волчица, и жучок, и червячок, и медведица. Всех излечит, исцелит, добрый доктор Айболит. Вдруг откуда-то шакал на кобыле прискакал. Вот вам телеграмма от гиппопотама. Приезжайте, доктор, в Африку скорей и спасите, доктор, наших малышей. Мы живем на Занзибаре, в Калахаре и Сахаре, на горе Фернандо-По, где гуляет гиппопо по широкой Лимпопо. И встал Айболит, побежал Айболит, по полям, по лесам, по лугам он бежит, и одно только слово твердит Айболит: Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо. А в лицо ему ветер и снег и град: «Эй, Айболит, воротися назад!» И упал Айболит и лежит на снегу: «Я дальше идти не могу!» И сейчас же к нему из-за елки выбегают мохнатые волки: «Садись, Айболит, верхом, мы живо тебя довезем!» И вперед поскакал Айболит, и одно только слово твердит: «Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо!» Но вот перед ними море бушует, шумит на просторе, а в море высокое ходит волна, сейчас Айболита проглотит она. Но тут выплывает кит: «Садись на меня, Айболит, и как большой пароход тебя повезу я вперед». И сел на кита Айболит, и одно только слово твердит: «Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо». И горы стоят перед ним на пути, и он по горам начинает ползти. А горы все выше, а горы все круче, а горы уходят под самые тучи. О, если я не дойду, если пути пропаду, что станется с ними, с больными, с моими зверями лесными? И сейчас же с высокой скалы к Айболиту слетели орлы. «Садись, Айболит, верхом, мы живо тебя довезем!» И сел на орла Айболит, и одно только слово твердит: «Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо!» А в Африке на черный Лимпопо сидит и плачет в Африке печальный гиппопо. Он в Африке, он в Африке, под пальмой сидит, и на море из Африки без отдыха глядит, не едет ли в кораблике доктор Айболит. По дороге слоны и носороги, и говоря сердито: «Что ж нету Айболита?» А рядом бегемотики схватились за животики, у них у бегемотиков животики болят. И тут же страусята вещат, как поросята: «Ах, жалко, жалко, жалко бедных страусят! И корь, и дифтерит у них, и оспа, и бронхит у них, и голова болит у них, и горлышко болит». Они лежат и бредят: «Ну что же он не едет? Ну что же он не едет? Доктор Айболит!» А рядом прикорнула зубастая акула, зубастая акула на солнышке лежит. Ах, у ее малюток, у бедных акулят, уже 12 суток зубки болят. И вывихнуто плечико у бедного кузнечика. Не прыгает, не скачет он, а горько, горько плачет он. И доктора зовет: «О, где же добрый доктор? Когда же он придет?» Ну вот поглядите, какая-то птица все ближе и ближе по воздуху мчится. На птице, глядите, сидит Айболит, и шляпу машет, и громко кричит: «Да здравствует милая Африка!» И рада и счастлива вся детвора: «Приехал, приехал! Ура, ура!» И бежит Айболит к бегемотикам, и хлопает их по животикам, и всем по порядку дает шоколадку, и ставит им градусники. И к полосатым бежит он тигрятам, и к бедным горбатым больным верблюжатам, и каждого гоголем, каждого моголем, гоголем-моголем
гоголем-моголем, гоголем-моголем почует. 10 ночей Айболит не ест, не пьет и не спит. 10 ночей подряд он лечит несчастных зверят и ставит им градус. Вот и вылечил птиц Лим-Попо, вот и вылечил больных Лим-Попо. И пошли они смеяться Лим-Попо, и плясать, и баловаться Лим-Попо. И акула-каракула правым глазом подмигнула и хохочет, будь так то ее щекочет. А малютки-бегемотики ухватили за животики и смеются, заливаются, так что дубы сотрясаются. Вот и Гиппа, вот и Поппа, Гиппа-Поппа, Гиппа-Поппа. Вот идет гиппопотам, он идет от Занзибара, он идет Килиманджаро, и кричит он, и поет он: слава, слава Айболиту, слава добрым докторам!